Была в квартире на первом этаже. Еще с роддома меня привезли сюда. Жить на первом этаже мне очень нравилось. Я могла спокойно сбегать с окна и гулять с друзьями, пока мама на кухне сидела, пила чай и ни о чем не подозревала. Я прожила здесь 23 года и не очень хотела расставаться с этой квартирой. Но в итоге я купила квартиру побольше. Квартира мне показалась прекрасной, я стала заниматься своими делами, обустраиваться и даже не заметила, как наступил вечер. Легла спать, только стала проваливаться в сон, услышала стук в дверь. Еще не до конца проснувшись, я подошла к двери и спросила, кто там. Ответа не последовало. Я пошла спать. Только стала проваливаться в сон, и снова стук. И тут я понимаю, что стучат не в дверь. Стук в моей комнате. Стучали в окно. Я встала и увидела в своем окне мужчину. Темно-серые волосы развивались на ветру. Хищные желтые глаза, которых я никогда раньше не видела. Я никогда не забуду эту зловещую улыбку и пугающие черты лица. Я снова легла спать, больше стука не было. Когда утром я проснулась в 9 утра, увидела, что окно потрескано. «Это тот урод!» – разозлилась я, что вчера так громко стучал, но вмиг волосы на моей голове встали дыбом. Я же переехала с квартиры на первом. Теперь я живу на 9.